морген! досить незвично у такий спосіб у такому занадто яскравому митапі говорити вам доброго ранку, але зрештою саме так і відбувається. Вадим він завжди мріяв куховарити, вміти гарно щось зробити так, щоб жінці було приємно не тільки від його дотиків, а ще й від того, коли вона смакує його стравами. Я ж у свою чергу завжди мріяла співати, і от. Раньше микрофон, я не могу, на всю трусать. Расскажи. Людям. <свят> <свят> сегодня, возможно, мечта Юрия Калиновского сбудется. Да почему возможно? Она сегодня сбудется. Она сегодня будет на большую, не маленькую сцену. Будет огромное звездное жюри. В зале практически сплошные звезды от мира шоу-бизнеса. Поэтому понятное дело волнение просто зашкаливает. Есть в зале кто-нибудь из присутствующих? Вот перед кем ты робеешь сейчас? О мой бог! Серйозно, вот смотри, сьогодні, скільки зв'яз я Льошку мочанова. А я коли дізналася, що я з ним сьогодні буду на одній сцені, більше того, він буде співати у нього такий, такий великий біри. Что просто я в шоке, я не могу на ужасе стоя на носах, поэтому я пришла, можно дать прогляды, да. можно? Мы отпускаем Юрия Калиновского, а сейчас спросим у наших звезд, celebrity, с музыкантов, возможно ли рассчитывать на караоке как на старт звездной карьеры. Смотря, какое караоке, вернее где, но в нашем городе и в нашей стране. На всю сцену головное караоке Крыны, просто так люди не попадают. Мне кажется, что песни даже невозможно заработать деньги. это некое такое состояние души, тебе нравится, ты поешь. Пир дуже жесткий. Я... Не, но, но, но я на вазе только талановые В принципе, в наших караоке совершенно не нужен голос, нужно хорошее зрение и полное отсутствие совести. И я думаю, да, это вполне возможно, когда собираются правильные люди, можно себя проявить в любом качестве. Я свято верю, что сегодня э, достойный представник канала М1. А вы из канала М1, да? К сожалению, да. Прекрасный музыкальный канал и заспевает классную, классную песню и очень хорошо, так как все, что звучит на канале М1. -копу. Женя, ну готовы мы уже, в общем-то, жюрить? Я готов, ты? Я... Ну еще чуть-чуть, да, и будем... Я готов. Будешь готов, да? да? все. В пари, одинокая птица, Высоко и далеко от земли